Приветствую подписчиков и гостей моего канала. Всем спасибо за то, что вы смотрите и комментируете мои обзоры. Кто еще не подписался на мой канал, можно сделать это прямо сейчас. Нажмите кнопку под видео и на логотип моего канала, который появляется в конце видео в нижнем правом углу. Сегодняшний обзор я хотел бы посвятить модели Rusabalt S2440 лимузин в масштабе 1:43. Сведения про начальную дату выпуска разнятся. По одним данным это 1979 год, а по другим 1982. Но дата окончания производства в советский период неизменна, и это 1991 год. Сначала производился он на производственном объединении Тантал, а потом на заводе Родон. После 1991 года этот Rusabalt производился уже силами российских предприятий Агат, Инкотекст и Массар. Rusabalt лимузин выпускался в Риге на Русско-Балтийском вагонном заводе РБВЗ с 1912 года по специальным заказам и в небольших количествах. Всего за весь период было произведено около 17 лимузинов модификации S2440. Разработчиком первоначальной версии всех Rusabalt был швейцарец Жюльен Паттера. Цифры 2440 в модификации модели обозначали расчетную и максимальную мощность двигателя в лошадиных силах. В то далекое время эти машины могли себе позволить купить только самые высшие государственные чины и должностные лица. Об этом свидетельствует перечень клиентов в рекламной брошюре тех времен. Масштабная модель Rusabalt S2440 лимузин был второй моделью этой серии от саратовского завода и первой моделью из всех Rusabalt, которая производилась со съемным капотом. Однако найти под этим капотом двигатель было задачей не из легких. Первоначально считалось, что его там не было, так как в массовую продажу он не поступал и никто его не видел. Однако потом все-таки в продаже стали появляться эти редкие ранние экземпляры с двигателем, и, наверное, можно полагать, что они настоящие. Кроме этого, у модели были детально проработаны элементы трансмиссии, капот, задний фонарь, вставные ручки дверей, стеклышки фар, заводная ручка, клаксон и рычаги. Лимузин был с металлическим корпусом и днищем, а все остальное было из пластика, который при небрежном обращении очень быстро ломался или терялся. Открывающихся частей у этого Rusabalt не было, но съемными были капот и крыша. Однако на поздних моделях капот или нельзя было снять, или сделать это было сложно из-за другой его конструкции и более плотной посадки. Стоит отметить, что салон у этого лимузина был всегда черный, в отличие от других Rusabalt. Хотя ходит легенда, что у предсерийных он был белым. Модели был присвоен каталожный номер А32. На днище, кроме номера, сверху было еще название Rusabalt, год производства 1912, ниже на площадке в районе трансмиссии Made in USSR, внизу надпись лимузин и масштаб 1:43. Самые ранние и редкие лимузины были со съемным капотом, под которым красовался уникальный двигатель, не похожий на те, которые устанавливали на Rusabalt других модификаций. Двигатель, по словам очевидцам, состоит из двух частей – металлической и пластиковой. Капот идет без вырезов по бокам. Более частые модели до середины 80-х годов, которые были без двигателя, имели еще некоторые признаки ранних. У них был на задней части позолоченный фонарь, а ручки дверей были прикреплены через сквозные отверстия. Стекла на фарах выполнялись отдельными деталями. Ранние модели этого лимузина примечательны еще тем, что они упаковывались в индивидуальный пластиковый бокс с надписями. По имеющейся информации, такой бокс был только у этой модели Rusabalt, хотя первоначально он также планировался как унифицированный. Модели после 1986 года теряют все признаки ранних. На днище пропадает каталожный номер А32, фонарь на задней части не устанавливается, ручки дверей уже не сквозные, а наклеиваются на двери. Капот идет с вырезами, и снять его становится труднее, так как он плотно вставлен между корпусом и решеткой радиатора. Также возможна установка вместо позолоченного руля обычного черного. Коробка пластиковая уже становится раритетом, а модель упаковывается в стандартную синюю унифицированную коробку. После 1991 года и вплоть до окончания производства в 2012 году советские стандарты производства моделей еще больше упрощают и удешевляют. В этот период изменений конструкции автомобиля никаких не происходит, кроме покраски и хромирования. Цвета этого лимузина могут быть самые разнообразные и в разных сочетаниях, а качество покраски становится хуже.
Хромирование может отсутствовать, быть светло-золотым или серебряным. Ближе к концу производства на днище пропадает надпись Made in USSR. Модель в моей коллекции относится к более позднему периоду производства конца 80-х, начала 90-х, и судя по штампу на коробке, это 1991 год. Номера А32 на днище нет, заднего фонаря нет, а ручки приклеены. Капот у моего лимузина снимается, хоть и с усилием. Интересно, что с внутренней стороны решетки радиатора есть надпись LIM. Скорее всего, это обозначение, что решетка предназначена для установки на Русабалт лимузин. Коробок на эту модель известно несколько вариантов. Как я уже говорил ранее, это самая редкая в виде пластикового бокса, которая сегодня считается самой ценной. Затем модели упаковывались в унифицированную картонную синего цвета. И в конце производства модели упаковывались в коричневые коробки. Цена на эту модель в хорошем состоянии без номера А32 и в стандартной коробке начинается от $15-20 в зависимости от цвета. За номерные модели без двигателя цены могут колебаться в пределах от $40 до $100, опять же в зависимости от состояния и цвета. Пластиковый бокс сам по себе стоит сегодня недешево, и модель в сочетании с ним автоматически становится на $50-100 дороже. Редчайшая модель с оригинальным двигателем первых выпусков будет стоить не меньше $1000, и то, если повезет ее найти. Всем спасибо за просмотр этого обзора. Надеюсь, информация оказалась полезной. Не забывайте подписываться на мой канал. Пока-пока и мирного неба!